В итальянской реке Арно поселился дельфин. Жители Пизы уже месяц замечают нового соседа в водах. Сейчас млекопитающему выбирают имя. Обычно животные обитают в море, известные речные дельфины, однако они водятся в Азии и Южной Америке. В итальянскую реку новый житель приплыл, скорее всего, из моря, однако ученые пока не могут ответить на вопрос, как животное сбилось с пути и заблудилось, ведь ему надо было проплыть больше 12 километров вверх по течению.